Где брать прикатывает? Так это российский, да? да? Нет. Вот только упаковочные листы. А упаковочный да. лист. Там же печать должна быть. И их нет. Да. снимает а упаковочная лица. Вот аптечка. Ведь домой зип нагружение третий 175-21. Я тебя получше сейчас дам. Нет, тут переконано. Пока сидим мы вот уже. Волновать. А вот, смотри, обозначение еще есть. Сейчас, вот. на эти, ребят. Давай. Салончик Сталон, улетает, смотри. На Мариуполь там тоже закрыто, там э, на Лазовск взяли. Е. Ладно, давай, чуть тоже наберу, сейчас мне это, стендап записать надо, давай. скажите. Ось беззаперечний доказ того, що тут знаходяться російська бронетехніка та російські війська. Це упаковочний лист з печаткою російською. Тут російська форма, аптечка. А сам я сиджу на російському танку, який відбили наші бійці. Це Т-72, який стоїть на озброєнні у армії РФ. О, это его бронежилет, смотри. Сбербанк. Сбербанк России. Ой. Я первый раз капитан батл. Ну, вам нужно будет, может, она его потом скинуть? Да. А ну, я вам продиктую сейчас, да, запишу. Все равно на нем... Давай. Да, там Вася. Да, главное что есть. Блин. да, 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 Он как в декабре у меня поменял? да, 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 второй. Третий, сюда. Ага. Ну я припас, я сюда Тихо, тихо, спокойно.